Молитва небесным силам. Все святые небесные, бесплотные силы, удостойте раба Божьего Владимира высшей силы сокрушать все зло и страсти под ногами. Святи бесплотные серафимы, удостойте раба Божьего Владимира иметь пламенеющее сердце к Богу. Святи бесплотные херувимы, удостойте раба Божьего Владимира иметь премудрость для славы Божьей. Святые бесплотные престолы, удостойте раба Божьего Владимира различать истину от неправды. Святи бесплотные господства, удостойте раба Божьего Владимира господствовать над страстями, чтобы дух поработил плоть. Святи бесплотные силы, удостойте раба Божьего Владимира иметь мужество в исполнении воли Божьей. Святи бесплотные власти, удостойте раба Божьего Владимира иметь силу победы над злом. Святы бесплотные начала, удостойте раба Божьего Владимира служить Господу Богу непорочности сердца и дел рук Его. Святы бесплотные архангелы, удостойте раба Божьего Владимира исполнять волю Господа нашего Иисуса Христа. Святы бесплотные ангелы, удостойте раба Божьего Владимира руководствоваться над немощными в просвещении их в истине Его. Аминь.